тебе сказать? Сижу на камне, снимаю видео про костер. Меня не видно, конечно же. Здесь мы жарили сосиски, картошку, яблоки. Сижу я вот на кирпичейку, не видно, похоже. И сало там жарили. Еще хлеб жарили. На гриле. Папа уже его понес. А я вот все снимаю, пока шума никакого нет. Вот, кстати, в тишине. Ночью именно. Может, и днем иногда. Ух ты, как красиво плыла мясо. У меня вон там он фонарный стол. Вон там он фонарный стол вдалеке. И